Здравствуйте, дорогие друзья! Hello, dear friends. Сегодня я хочу вам показать самую простую натуральную медицину от простуды, от кашля и, не знаю, может быть и вирус. Today I would like to show you how to make a very simple recipe for cold, even viruses, cough. Для этого мы берем вот такой большой кусок алое. So for this remedy we'll take aloe vera leaf. Я его купила в магазине Meijer. So I bought it in Meijer store. Но они есть и в магазине, есть и в Walmart. So you can buy the same aloe vera leaf at Walmart, for example. Если вы не найдете в Walmart, то в Америке есть в каждом городе мексиканские магазины. Там 100% So if вы you will not найдете. find this product in above mentioned stores, you can find in any Mexican store. Также 1 лимон. So then I will take 1 lemon. И чтобы немножечко перебить вот этот неприятный вкус, So to smooth the bitterness of the aloe vera leaf, я использую сахар. I will use the sugar. It's a cane sugar. Это органический сахар, он очень It's an вкусный. organic Florida cane sugar. Итак, начинаем. So let's start. Я в этот раз не буду пользовать рукавицы, они у меня есть, но они падают все время. So I will not use gloves today because they are so slippery. Теперь я вам покажу, как это делать. Я кашляла очень долго. So I had a cough for a very long time. Look what I do. Смотрите, беру вот таких прямо 3 кусочка. So Больших. I cut this big 3 chunks. Остальное заворачиваете плотно So the rest I will wrap with в обыкновенный кулечек целлофановый or with a plastic wrap и ставите в холодильник. and just put it in the refrigerator. Здесь что мы делаем? So now look what we do. Смотрите, какой он мясистый, So you плотный. can see how meaty and juicy Это очень здоровый, this leaf. да, да, листок. Вот так вот чистите его, отрезаете So вот эту часть, let's peel off the skin потом с этой стороны отрезаете, from both sides. также внутреннюю вот эту часть. So then the inner part of the leaf. Не спешите, So don't be in a hurry. обрезайте так, чтобы было тоненько, видите? So try to peel it off very skinny peel. Потом берете вот такими вот кусочками. So then to cut this portion of a leaf in a cube shape. Вот смотрите, получается Can you такими see these кубиками. cubes? Потом что делаете? Берете вот такую баночку маленькую So then take the small jar и вот так вот обрезаете, and carve this чтобы juicy part of the leaf, эти все кусочки туда попадали. that all these pieces will fall into the jar. Так же само делаете и все остальные кусочки. So do the same thing with the rest of the leaves. Я очень долго болела, кашляла, наверное, 2 месяца. И I was sick for a long time. I was coughing for a long time. мне выписали антибиотики, которые So the doctor prescribed me antibiotics, практически не помогли. which practically did not help me at all. И однажды я зашла в магазин и увидела этот leaves. So one day I came to the store and I saw this aloe vera leaves. И самое интересное, что я так стала кашлять, что на меня стали люди обращать So I внимание. was coughing so badly that I drew people's attention. Они, наверное, подумали, что у меня сильнейший вирус. So probably they thought that I have a very strong virus. Вот, смотрите, видите, какие кусочечки сейчас? Look how beautiful those pieces are. Я вам покажу потом.
А вот это вот можете использовать как маска для лица. So the peels from aloe vera leaf, you can use them as an Она application омолаживающая. for your face hygiene. Держите салфетку, чтобы можно было вытереть руки. So these peels actually they rejuvenate skin. Дальше что делаете? So next, Помыли what I do, лимон. just wash the lemon. Вот эти вот кусочки обрезали. So the top and the bottom of the lemon, just cut it off. И потом такими крупными кусочками. So then with the Я все показываю. big chunks or slices, Убираете вот косточки, вот косточки. yeah. So take the seeds И вот такими вот. out, and then with the small pieces, Я cut this lemon. не перекручиваю их. I'm not gonna grind this remedy. Чтобы все-таки какие-то целебные свойства оставались чуть-чуть дольше. For the reason of to prolong the healing property of this remedy. Можете целый лимон дать. So you can add to these 3 slices of aloe vera the whole lemon. Вот сейчас я добавлю последний лимон. So now Так I'll вот, slice я хочу вам сказать, the rest of the lemon. что я продолжала кашлять после всех медицин, которые мне доктор дал. И уже дошло до такого кашля, как... So I was coughing for so long, even after the medication which was prescribed to me. Что я даже, как рвотный рефлекс. So the coughing was so bad that I was almost, gigging. И вот я решила сделать такой, эту алое So лист. that's why I decided to take aloe vera leaf. И сделала вот такое. Вы не поверите, And made this remedy. за один день у меня пропал кашель. You wouldn't believe it took one day and I get rid of coughing. Сейчас я открою, чтобы удобно было взять. И вот беру для вкуса. Если вы можете так его съесть, то не надо сахар. So if you can eat this remedy without sugar, eat it, okay? But if it's too bitter for you, just add some sugar. Но я не могу. Тем более, что вот это вот, оно должно поставить в холодильнике не более 2-3 суток. So this remedy is supposed to stay in a refrigerator no more than 2-3 days. Вы должны съесть его за 2-3 дня. So you have to eat this within 2-3 days. Если вы хотите полностью исцелиться от кашля, If you want to be healed from coughing, смотрите, берете вот таких вот прямо полных 4 ложки. so take approximately 4 full tablespoons. И жуете, вот просто And жуете. И вместе с лимонной шкуркой. And chew it with the lemon skin. Особенно очень хорошо, когда вы ложитесь спать. This remedy is very good before going to bed. Перед тем, как ложитесь спать, 4 ложки, утром 4 Right before you're ложки. going to bed, just take 4 tablespoons. Вот это должно And за 2 next day дня the same. вы должны съесть. So in 2 days you have to finish the whole jar. Всем желаю здоровья. So I wish healthy life for everybody. Передавайте этот рецепт соседям, друзьям. Share this recipe with your friends, with your neighbors. Хорошего вам дня, до следующих We wish you встреч. the best day and see you next time.